Ну что, друзья всем привет вырвался сегодня на фидерную рыбалку на речку на северский денец в общем что хочу сказать выехал с 12 ну проехал сюда в час примерно за мешал корм собрался отмаркировал точку отбыл себе сейчас буду начинать кормить в принципе, в планах половить то, что буду клювать. Посидю часов, может быть, до 10 вечера, потому что дольше не получается у меня сегодня посидеть. Хотелось бы, конечно, с ночевочкой выехать, попробовать леща половить ночью, но как есть, так есть. Так что продолжаем. Вниз до воды, чтобы меньше цеплялось. Тут вроде как так и у меня тут выходит. И трошки туда все несе, по ту сторону. То есть тут более-менее чисто. По корму сегодня будет такой инертный тяжелый корм. Богато будет крупной фракции. Тут много гороха вареного. Замешался на гороховой каше я, Поэтому он такой вот, ну, в общем, такой он комками, то есть улыбкой корм. Буду добавлять тут трошки уже добавил кукурузы. Буду еще добавлять кукурузу порционно подсыпать бабушка замечательная замечательная. и сегодня купил чудо паря заехал какие-то и разноцветные даже есть тут сказала новый вид в общем будем пробовать на разноцветного парыша так ну это те, что по насадке по спиннингу по фидеру как обычно легенда соточка катушка реби и 3000 ну в общем как-то так 360 до 100 грамм. Аппарат классный. Не, я вообще суть от него. Легкий, быстрый, классный. Ну, в общем, все. Сейчас кормлюсь и будем дивиться, что получается у нас. Что, полетели бим -бим бимбами. Вот так вот. Закормочная корматуха. И вперед. На точку. Вот туда. Четко. И топим шнур. Короче, друзья, что я вам хочу сказать? Просадил я уже три часа. Как бы рыбы ноль. По крайней мере, поима. Поклевки есть. Поклевки постоянно идут, но собственно клюе. Я так подразумеваю, либо мелкий густер, что скорее всего вот такой, смызанный с размером примерно. Потому что я уже даже опускался до 14 крючка, до 0,10 лески. То есть поводок максимально легкий, крючок максимально маленький. Один опарыш, и все равно обсасываю, то есть брать на беру. Ну, то есть это мелочи. Если был бы был нормальный густер, хотя бы ладошка, он бы брал. Опары обсасываю, кукурузу поклевок нема. Закон на кукурузку сейчас попробую. Вернусь до більшого крючка опять. Что-то нифига. Поклевок нема. Ну, ждем вечера. Вся надежда на вечер. Кормлю точку потихоньку. Не дубиню. Сидю, там раз в 4-5 минут примерно перезаброс. Точечку подкармлю. Конечно, тут дерьмо все шаплывают. Оно уже заманало. раздражает люто просто рыбачить ну то есть не посылишь, постоянно приходится перезабрасывать ну а так в принципе сижу отдыхаю жду рыбу так друзья наконец-то я кого-то тяну на кукурузу ну, как всегда в траву надо шпорты Oh, Такие вот мелкие Эти Ребята, плавуны, конечно. Такие вот остерочек. Ну, вот ну нормально. Вот ну, глубоко. Поедешь котам. Так, ладно, сейчас я достану экстрактор, цеплю, друзья. О, ладно. Густер Пытается съебаться. Оп. Не ушел. Положим мне такая ведерка. У меня есть для вас, чем похвастаться. О, какая хрень у меня тут появилась, садочек новый. И будем делать распаковку вот, вот такая вот чудо хрень вот так, оп. хорошо что взял два с половиной метра как раз до воды до воды хватает так, вот закруточкой оп, с фиксатором так мы сейчас здесь тут впахнем не мешал. Красота. Ну вот чего дядю туда. Класс. Наконец-то. Короче, пока не шиша не клюе, точнее я клюе, но только шиш, <laughs> мелкий и неприятный, я предлагаю чуть-чуть бахнуть кофеечка. Потому что шо... что-то ну, интересно. Так. Надеюсь, что попозже под вечер что-то раз развеселеется трошки. Я как-то мелко чепуха превратиться в чепуху побольше. Да. И все будет интереснее. Так что пока что трамбуем бутербродик. И ждем нормальной рыбы на точке. Ну что, друзья, всем смачного. Так, друзья, есть еще один стоп, стоп, это уже не густер. Это уже подлещик. Интересно. Интересно. Или не ступили? Короче, если не помню, то да нет, это не вроде это не густер, густер. Короче, психанул я. Поставил здоровый крючок относительно. Ну, типа, здоровый реально. Напялил три кукурузыны. і Він клюнув <смі> на три кукурузини. Тобто, коли йому цепляє одну, там якогось опариком поджимаю, він не хоче. А коли йому напер три кукурузини, він вирішив клюнуть. Тут поворот, да? це поворот. Я, кстати, брав крючки герза. Не помню, правда, який номер, як називається, но вона під... такую растительную насадку под кукурузку. Видите, классно. Классно помещается. Три вот вообще смело. Да. Можно даже подперты каким-то паршем Ну, не будем этим заниматься. Бежим кормушку. И вперед на точку. Мелкий густер. Ну, по крайней мере, уже хотя бы пришли поимка потому что перед опять вот эта дрочка вся непонятная, все поклевки детские, тыканье, шмыканье, вообще не по делу. А толку ноль. Так хотя бы хоть что-то уже. Как-то уже начинаю под вечер потихоньку оживать. Так, есть. Ну все, ждем клеваку. Один, друзья, важный момент в Фидере. Вы раз колышек и два колышек. А с этими колышками мы отбываем дистанцию. Не только что. Я по осторожности, вот так надеваем кормушку, фиксируем. По осторожности сделав что? Э, Пыла трава, просто трава. И я дернул я одервал кормушку нахрен с этим. С, потому что шнур тонкий, с крючком совсем полностью с нас Чтобы натерять дистанцию ловли. Э, я, пред... я вот за маркеры, вся там этот, пришел, поставил два кулушка. И замерив дистанцию. Моя дистанция была 8 оборотов. То есть я сделал раз. Два. Три. 5, 6, 7. семь. Ну, вот в принципе, вот от старой клипсы вот восемь. Вот мы чуть-чуть не хватает. То есть я делал прям кормушку. Вот у меня вышел, грубо говоря, метр. Метр с точки. Теперь что мы делаем? Мы снимаем клипсу старую снимаем стару клипсу и добавляем метр наш потерянный. Вот так вот. Добавил метр. Заклипсовалось обратно. Я рыбачу под резиночку, так называемую. фидером ставлю вместо клипса. Ну, я типа, чтобы она смягчала трошки. Все. Вертаем вот обратно на мотку то есть мы вернулись на нашу точку на курлу. Мы не потеряли ни метра, ни полметра, ни, ни два метра, если бы мы потом бы вертались на лагерь. А так мы вот четко, быстро, с минимальными затратами по времени вернулись на свою точку рабочую. И все. Если кому было полезно, кто может быть не знал про такие фишки в фидере, пользуйтесь, пожалуйста. Все быстро классно всем, всем до встречи ну, друзья я, походу кто-то нас пожаловал по вечер почему то есть такой нормальдесный даже подниматься не сильно хочет Это, типа с разряду наконец-то я дождался лишь <laughs> Блин, пипец, вот это подвох, вот это подстава. Дай бог поднять оп, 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 оп. <coughs> <laughs> а, Я забагрил окуня на фидер. Вот это трэш. Это тупо трэш контент. смотрите, сейчас покажу. смотрите, как я, я, я его валаю. Ну, акушара, конечно, хороший. Вить. окунь Я его бахнул <laughs> за бочину. Я не знаю, как так получилось. Ого. <laughs> ага. Ага. Чего себе оттуда пробыло? Что-то так... Сандо... Сандалоха, да? Давай. О, Всё. Бас. Он хочет петушиться, Ну, ладно. Я думал, там... Думал, чей густер хороший, че уже подлещик. какие то проклюнувшийся он. Ну... ну, ладно. На том хорошо. Продолжаем. В этом Кто-то клюнул. Ах ты, сука, отпал. Хм. Да. Самое интересное, кто на два красных опарыша. Именно красных. Ну, где только закину, даже все корм не вынул, все не успел выпасть из Ну ладно. Петка номер два. И там кто-то был. Ну, я чувствую, дергался. Я не знаю, клюе реально какая-то чепуха. Мелко. Я, ну, я не знаю, я в шоке с такой рыбалкой, если честно. за 7 часов, грубо говоря, рыбалки. Я вгатив почти 3 кг корма. И я поймав три риби. Я не знаю, як типа як за таке время не выкормить общі ніодної риби нормальные. Хотя бы хотя бы густера нормальная. Не кажу, что там платвы нема даже. Просто ката чепуха он дергает і все. Не знаю, наверное, не видно. Що -то... і так и так весь день. Что-то дергает, там нервничає, А подсик не получается. Но смыкает за края парыша і все. не узна. що делать в таких ситуациях? Я не знаю, что, по-моему, я кого-то не Нет. Вот, пожалуйста. Обсосанный опарыш. Вот. По любой теснице. И все. И так вся рыбалка. Поводки пробую. Длиннее, короче. Что я только не делал. Нет. Результата нету. Точнее, эффекта нету. Остановился на 80. Не, наверное, сантиметров 70 сейчас мы на поводок может чуть больше ну короче 70-80 пробавый метр и метр 20 и, и 40 сантиметров М -м. та же самая история поклевка есть рыбы нет не знаю это сейчас что-то что-то такое более-менее начал вроде простреливать по поклевкам сейчас поднимемся может быть может быть, а вдруг, а вдруг, конечно, а. Вот и все, не знаю, видно, видно или не видно на камеру, долбится, потихоньку и все, снимать я поклевок, чтобы прям и подсечка. Если есть, то вот, тупо одиночно. Раздык и все. Я не знаю, сюда чего подсекать. Я уже аж я уже нервничать начинаю. Хм. Ты потому что мелочь. Лоб нормально рыба, хотя бы ладоха полторы. Я думаю она псипалась, а склеит. Чепуха спалась размером. И все. Она парыша отсосала, об обдебала, обдрыкала И, и все. Больше ни хрена. Ой, ладно. И тоже такая кто-то есть. Mm. Ну а це воно сука mm, и ключ. то отпал. Ну петух. Мелкий густер, блин. Нет, такие прям вообще мелкие. А це воно долбится там. Петушится. Ну он сейчас хоть от отначала книга. То таке. Тик-тик, тик тюп тюп сник смык Вообще непонятно, что происходит. Сейчас дерьмо пропало. Хрениться, надо и рыбачить. Да, ребята, такой постановы я не ожидал. Это, сука, сэбль. Это вонючий сэбль. Это пипец. Моточки. Это жопа. Я думаю, да что такое, что оно за т т т т р т т, Оно у нас, дерьмо клея. Надо было выйти на кукурузу, росла пара штук ля дерьмо, на кукурузку какой то густер позарится. Пипец. ну так, конечно. А що це рибалка? Так буває. Так буває, сейчас подивимося, що скажемо кукурузу. На першу кліє прямо розриває. Ну, така сабель, Оказується. Оказується тут просто себель. Ну, можна на купуру хоч вистіря какие-то Попробуємо. Попробуємо. А, ладно. Я думаю, видать, смысла что-то не Если что будет, подключусь. друзья, <coughs> еще один чепухинский выловленный. Пол девятого уже. Все чуть-чуть. Буду петлять до дома. Как-то так. Короче. Клюю. мелочь. Нормальная рыба, не ну, будем ловить то, что... То, что клеят, и будем ловить. Так что, ладно. Может быть, еще что-то будет. Так, ну что. <coughs> еще один монстр отлован. Страшная рыба. Коты будут рады и счастливы. Да. Хочу майма-то майма. Если честно, я расстроенный такой рыбалкой. Дуже расстроенный. Хотелось, конечно, что-то повеселее. Хотя бы размерчик. Был бы размерчик, было бы интересно. Так, Такая вот идея кота чепухня. сейчас чуть-чуть и будем ехать до дома <говорит> потому что время уже заканчивается у нас и терпение тоже с такими мощными рыбами конечно воевать почти почти нереально я бы сказал бы. нереально короче, как-то так ладно так, друзья еще один пылесос заглотнул вы видите, что я вообще реально заглотнул на пара шоколадных Ну, а параша. Параша плюют. Так. этом кукурузу чисто садыкнуть. Может, что -то покрупнее, будет покрупнее, по идее, правильно? Так, сейчас две. Две кукурузочки краду про ту. Осталась корма на пару забросов. Сейчас один заброс на кукурузку, второй заброс. Если ничего не будет в течение там, 5 минут на опарыша. И все. Вот это комедия называется. Валим домой. Так что сейчас будем пробовать. Точка. фью четко. четко четко. Чекс. Сто девяносто. Ну, скажут. Любые друзья.